Всі ми люди є частиною нескінченного процесу виховання, який колись почався в нашому дитинстві і продовжується до кінця нашого життя. Але саме в дитинстві закладається багато того, що згодом стане частиною нашого характеру та звичок для багатьох людей спогади дитинства пов'язані з відвідуванням різних гуртків. І сьогодні ми торкнемося теми виховання молодшого покоління та спробуємо визначитися, в який гурток треба віддати свою дитину, а чи можливо взагалі не віддавати цього ранку. У нас в студії гість досить цікавий, особливий. Це сімейний консультант Лідія Дмитрівна Нейкорс. Доброго ранку вам. Доброго утро. Раді вас бачити. Отож, особисте запитання спочатку. Ви в дитинстві відвідували якісь гуртки? Взагалі, я не посещала ніяких кружків. Цікаво. Но не пройшло мимо. Кружки мимо мене не пройшли. Потому что все кружки, которые мне нравятся, которые нужно, мы проходили дома. Ой, як цікаво. Можливо вы детальніше трошки розкажете, чим ви займалися? Очень много воспитание нашем принимали родители, времени тратили на это, внимание отдавали много, и они замечали с детства, например, что я хочу или какие-то у меня есть способности, желание играть или петь. Mm -hmm. Соответственно, тут же папа реагировал на это. Он собирал наш семейный хор и разучивал на, с нами вместе псалмы. Он играл на каких-то инструментах, а мы все пели. Вот и у нас этот кружок был каждое утро и каждый вечер. Сколько у вас было людей в хоре? Четверо, потому что четыре члена семьи. Папа пел, мама пела, я и брат. И мы всегда вот это был семейный кружок пения. И не надо было никуда ходить. А чем были гуртки в дома? Были. Еще, например, был музыкальный кружок, который, например, как в музыкальную школу люди ходят, а у меня дома все это было. Был дневник, были занятия, себе. были проверки, были разучивания уроков, были ноты, подбирались, были произведения, исполнялись в четыре руки, если надо, с папой вместе. То есть я с пяти лет уже я в музыкальную школу вот таким образом ходила. Ну, То у була. Чудово, коли батьки дійсно ну, можуть навчити дітей, наприклад, там чи грати, чи ще щось робити. Але якщо батьки не можуть цього робити, чи як ви сторони чого ви віддавати дітей гуртки, не віддавати, щоб вони навчалися? Мені здається, що це треба взагалі слідити, э, і внимательно розглядати поведення дітей, к чому вони склонні. Uh -huh. Бывает, что родители просто хотят восполнить что-то, какой-то комплекс свой личный, и они хотят, чтобы дети, это за счет их, за счет детей, восполнить этот свой комплекс в кружках. Соответственно, они мечтали, например, играть. Ребенок воспитан был совершенно не в музыкальном, э, музыкальной среде, но они мечтают, что мой ребенок будет музыкантом и отдают его с самого раннего детства к музыке. А у ребенка тяга совсем к другому, он хочет рисовать. И папа ему говорит, что это мазня, что ты тут малюешь вот это, вот это как совсем не играл. то. Да, это, это надо все убрать, это пошли, будешь играть. И ребенок голову повесил и плетется на музыку. Плетется. Вот это уже первый признак. Ребенок не хочет. Он не видит себя в, этом, в музыке. И тратить на это деньги и заставлять ребенка, чтобы он ходил на эти музыкальные кружки, совершенно не надо. Но я понимаю, что... Есть такие направления воспитания детей, когда мы знаем, что это обязательно нужно, ребенку это обязательно пригодится. Например, хорошо варить девочка должна уметь. Ну и вот мама теперь думает, куда отправить девочку? Давайте на кружок какой-то кулинарийный, Вот мы, чтобы она была хорошим кулинаром. Вот это уже напрасно, потому что мама и дочка могут составить прекрасный кружок, который мама будет и от мамы воспринимается не так, как от чужой тети. И мама довольна, потому что она проводит время с ребенком. И ребенок доволен, потому что рядом самый дорогой человек, который с любовью учит его тому или другому. И внимание это одному-двум детям лучше, чем целый кружок 10 человек. Так. А, и... а что такая ситуация, например, когда э, батькам не имеют часу заниматься с детьми, и они отдают детей на будь-який гурток, чтобы чем-то их занять? Такая позиция правильна, батьки? Позиция какая правильная? Дети не должны болтаться без дела. Вот это правильная позиция. Но выбирать, что делать с детьми, вот тут надо вместе с семейным советом. Вот это у нас очень редко делается. Если это совсем маленькие дети, ну, спихнули их в детский сад, а там их научат, чему нам надо, лишь бы они где-то были под присмотром. Но если ребенок уже начинает проявлять какой-то интерес к чему-то, и вот тогда они советуются на семейном совете, какие финансы туда пойдут, откуда мы их возьмем, ребенок. Согласен, и тогда можно как-то дать куда-то ребенка. Но вот у нас парадокс такой: если ребенок утром встал в 7 часов утра, потому что ему надо еще что-то повторить, что-то дописать, потому что ему уже полвосьмого надо идти в школу. И он с половины восьмого до половины восьмого вечера. В школе, на кружках и везде. Потом приходит вечером, все приходят голодные и злые, и этот ребенок уставший приходит. Никакого семейного общения, но зато ребенок на трех кружках. Вот это уже, я считаю, неправильно. Обычно развивается. Это, не это не издевательство это... над психикой ребенка, не надо так делать. Но он зато занят. Угу. Вот э, почему проблема в чем? Если э, позиция правильная, что голова и руки ребенка должны быть всегда заняты. И за этим должны следить родители. Мама зарабатывает деньги, чтобы оплатить три кружка у этого же ребенка, то, наверное, легче будет маме сократить рабочий день вдвое и сами заниматься и заняться этими же кружками, заниматься дома. Но вот не, когда идет расстояние большое и увеличивается между родителями и детьми, уже маме не не хочется сидеть с ребенком. Я встречала такие мам таких, которые с нетерпением ожидают понедельника, чтобы сдать ребенка в детский сад, потому что вот два выходных уже говорит, достали меня эти дети, я уже жду с нетерпением. Вот, вот и ребенок это чувствует, что он ненужный, mm -hmm. что он нелюбимый, любимый и что его хотят сбагрить куда-то. И поэтому комплекс неполноценности уже у ребенка будет. А было бы лучше, наверное, выходные использовать для приятного общения, а все рабочие дни уделять ребенку какое-то внимание, чтобы научить его чему-нибудь. Если мама совсем ничего не умеет, ну я я не думаю, таких мам может быть, Маму нет. на не но правда. по крайней мере пуговицы пришивать можно научить ребенка, или там маленькие вещи шить, или вышивать самое маленькое, или вот даже петь. Вот пойте с ребенком что-то там но если вы совсем уже без слуха ну тогда может быть как-то решить эту выяснить? проблему потому что прививать любовь к музыке это хорошо ходить но ходить вот так в музыкальную школу тогда ребенок должен заниматься минимум три часа в день чтобы исполнить все эти произведения и у него такая получается нагрузка что он ничего не успевает и эта музыка не в радость Вот это, якщо кружок не в радість, не надо этого делать. А Доброта. якщо дитині в радість три години грати, займатися, ходити в музичну школу, вивчати сольфеджу музлітературу, це тоді добре для дитини. Такі діти? Так, є? так, є, так. Є, є, є такі діти, которым дуже подобається. Пусть они ходять. Они знают, что это удовольствие. Они радуются тому, что они играют на той же скрипке или на той же флейке. Пусть они играют. Если это для них удовольствие, пожалуйста. И можно ожидать, что с этого человека, может быть, великий музыкант не получится, но он будет понимать, что такое музыка и как она влияет на психику, и будет учить своих детей с любовью. А вот так заставлять, лишь бы ребенок не болтался. Это уже подозрение и большой вопрос. Мой совет тогда, оставьте немножко работы, кусок работы отрежьте, и этот кусок пришейте к своему ребенку и будьте вместе. Спасибо. А вот я хотел запытать. Смотрите, сейчас в сообществе у нас выходит так, что... Що... Основний талант це от шоу шоу, шоу-бізнес. Да? Там співають, там грають, там ще можливо танцюють, тому що всі шоу побудовані на цьому. А всі інші таланти це таке. Чи чи варто все ж таки туди йти, тільки туди? Чи потрібно розвиватися в різнобічно дітей? Як виявити взагалі талант дитини, який він є? Я віжу этот вопрос так. Если ребенок талантливый в чем-то в той же музыке, ему не надо уже с детства говорить, что он будет э, работать в шоу каких-то mm -hmm. таких выступлениях, потому что это и портит психику ребенка, но учить его просто любви к музыке можно. Но вот эти вот э, толкания сзади, ты будешь бизнесменом и вот ребенок нагружает себя этим словом, потом эта жизнь складывается, мы знаем какая жизнь бизнесменов, это же несчастные люди которые работают день и ночь, которые не видят никого, а у людей такое впечатление, что они там отдыхают, такие mm -hmm. мечты несбыточные, и не очень трезво смотрят mm -hmm. на это, и поэтому заставляют детей своих именно быть бизнесменами или именно быть этими и этими. Не надо это. Или строгая слежка за тем, чтобы поколение из поколения у нас прадеды были военными, значит и вы будете военными. Говорят, мама, я хочу быть хирургом. Какой хирург? Мы военные. Я хочу... Да, мы военные, мы будем военными. Вот это уже это неправильно. А как выявить талант у детей? Может быть, есть какая-то методика, для того, чтобы выявить талант у проводите, до психолога повести. Ну, в принципе, есть тесты, конечно, которые угу. определяют направление. Угу. Не просто вот уже сугубо угу. узкий круг. Но направление такое можно выбрать. Есть такие тесты. Но, в принципе, даже любая мама, которая не имеет тестов, она может определить, чему, к чему стремится ребенок. Например, я стремилась с маленьких лет... Такой специальности, где никаких кружков не было, никто мне не мог помочь в этом. Цикал. Я хотела быть медиком. Угу. Я хотела быть врачом. Я видела себя врачом. И, и поэтому мне было очень интересно вот э, эта деятельность. И э, поэтому я собирала всю улицу всех детей, как, каких тут только были, и, и это, были, это была моя больница. Они в очередь выстраивались, а я их лечила. У меня там листочки были какие-то мази, водички там все такое, я делала этим перевязки. И этим я занималась, я могла заниматься этим день и ночь. Уже было видно, что человек к этому стремится. Это где-то где с трех-четырех лет у меня вот это стремление. То, -то было. в игровом процессе мы тоже можем побачить из Конечно, нашей вот и естественно, когда я подросла, куда я поступила, естественно в медицинский. Это было моей душой, но кроме этого я спала. Папой с мамой занималась пением, но хочу очень интересную вещь сказать. Вот вы подняли эту проблему, что для ребенка важно в детстве не не так кружки в одном таком серьезном направлении сдвинуть его, чтобы он пошел по этому направлению, а развивать его многостороннее. Угу. То есть мы знаем, что девочке, например, нужно. Девочка должна уметь играть с куклами. Она должна уметь варить, уметь шить, уметь вязать. И вот такие навыки красивого, например, там, сервировка стола или красиво застелить кровать. Поощрять ребенка в этом не надо никаких кружков. Вырастет прекрасная хозяйка. Что лучше? А если это Хозяйка, которая вышла замуж, и, и она только имела в виду, что она будет бизнесменом каким-то, бизнесвумен, угу. и она ничего дома не умеет делать. Вот и тогда вопрос у всех окружающих людей, что куда смотрели родители. Да, она пошла в этом в таком узком направлении, но как человек дома она ни к чему не приспособлена. И вот именно этому нужно научить с а детства. А почему распадаются семьи? Да, потому что это не жена, она вообще, как женщина, она только, э, ну вот, Внешне. А в хозяйстве она никак не может себя применить. И она тяготится и хозяйством, и кухней, и детьми, и всеми. Она видит только карьеру. Это очень плохо. А это прививается с детства. Когда вот вталкивают этому ребенку, что он должен вот это и вот это. И мне, мне очень понравилось, как папа, Видел вот эту мой папа, видел эту проблему. Двое нас детей было, но он э, очень хорошо развивал нас. Мы не посещали никаких кружков посторонних. Но у нас был один кружок, который помог мне на всю жизнь. И, и это то, что необходимо каждому человеку, мальчику и девочке. Папа развивал нашу речь. Он учил нас Святого. говорить где для детей только вот какие-то больницы есть там по исправлению речи. А вообще, как строить свою речь правильно, как говорить, как общаться с людьми. И он это очень оригинальным способом делал. Мы каждый вечер, утром этого не было, утром мы просто собирались вместе э, возле Библии, папа рассказывал какие-то истории маленькие, ну, так как у, как у нас говорят утреннее чтение, утреннее угу. богослужение. А вечером, во второй половине дня, он э, садился, мы все в кружочке были, мы маленькие стульчики у нас были. Я помню, это было где-то, я еще читать не умела, где-то с 6 лет. Э, он открывал книгу. И, мы, и он читал, или мама читала, мы еще читать не умели. И читал очень мало, немножко так. Но мы должны были внимательно слушать, что, о чем там говорится. И как, и тогда он там задает вопросы, а мы должны бы отвечать на эти вопросы именно с этой книги. Mm -hmm. И, между прочим, книги были не очень такого простого содержания. Yeah, Это детячие, были желание веков, семья и здоровье. Книжки да, да, а mm -hmm. детских тогда не было таких. Mm -hmm. сказки были. Вот интересно, что папа очень отрицательно относился к сказкам. Очень отрицательно. Он всегда говорил, лучше я расскажу из своей жизни то, что я пережил, чтобы дети послушали. Он этим занимался. Но когда мы читали, он не читал для нас много. Но я помню себя уже в более таком среднем возрасте, где-то 13-12 лет, угу. уже мы читали. Дети читают, а он нам задает вопросы. Мы должны были отвечать вот этим текстом, который мы читали. И это интересно тогда получается. Где-то к 13-14 годам я эту книгу знала наизусть. Вот это желание веков или великая борьба и семья и здоровья. Вот эти три книжки у нас было больше не было. Поэтому я знаю, что кружок хорошей речи mm -hmm. можно сделать дома, но это этим занимается папа, как священник в семье. Он должен об этом побеспокоиться. Тогда не надо ребенку вечером забирать с какого-то кружка. Сделайте эти кружки у себя дома. Дуже вам, молю Дмитриевна. мы вам за гарные парады. Залишається лише додати, що всі ми дорослі потребуємо щоденної мудрості, коли мова заходить про виховання дітей, адже кожна людина є особливою. Це стосується наших дітей також. Тому будьте уважними, просіть у Бога поради, щоб допомогти обрати своїй дитині той шлях, який буде відповідати тим унікальним здібностям, які заклав в неї Господь. І будемо пам'ятати, що сім'я це перший та найефективніший гурток, в якому вчиться дитина. На цьому ми з вами прощаємося. Дуже ще раз дякуємо за те, що ви завітали до нас в студію. Чекатимемо ще на зустріч тут. Обіцяєте, що прийдете, Добре. тому що нам завжди цікаво з вами Зустрінемось. спілкуватися. Гарного вам дня, бажаємо.